Посадка руления к терминалу Airbus A321 Уральских авиалиний в Домодедово.
вы убедитесь, что ремень безопасности застегнут и спинки кресла в вертикальном положении. Столики убраны, электронное устройство отключено. Благодарю за внимание. Ladies and gentlemen, is ready for landing. Business service of the book is fastened at the door side special by position electronic devices as switch off signal. пожаловать в Москву, международный аэропорт Домодедово имени выдающегося русского ученого Михаила Васильевича Ломоносова. В целях вашей безопасности просим вас оставаться в своих креслах до полной остановки самолета и нашего приглашения к выходу. Температура воздуха в аэропорту плюс 32 градуса. Местное время 16 часов 27 минут. После полной остановки самолета просим вас взять с собой личные вещи, размещенные в салоне самолета на багажных полках и в карманах кресел. Будьте осторожны и внимательны при выходе из самолета на трап. Мы благодарим вас за выбор авиакомпании «Уральские авиалинии». До свидания. Ladies and gentlemen, welcome to Moscow, Domodedovo International Airport. The welcome to stop and light to leave the cabin. The temperature report is 32 degrees above zero. Очень мало самолетов реально стало. Please be careful when the aircraft stepping to passenger stairs. Thank you for choosing Plural Airlines Company. Goodbye. Нео стоит.
Дамы и господа, самолет будет отбуксирован на стоянку. В целях вашей безопасности и безопасности других пассажиров убедительно просим вас оставаться в своих креслах, не открывать багажные полки до выключения табло, застегнуть ремни. Благодарю за внимание.